Трагедия в Днепропетровске. Сегодня утром произошел взрыв в десятиэтажном доме. По предварительным данным взорвался газ. Полностью разрушен один подъезд с первого до десятого этажа. Спасатели продолжают разбирать завалы. К этому времени уже обнаружили 9 погибших. 25 человек доставили в больницу. Среди них шестеро детей. Неизвестно, где находится еще 21 человек. Саша э, подружился с Богданом, как только э, Богдан э, пришел в школу, где Саша учился. И они с тех пор были э, друзьями. Саша довольно рано вот, увлекся диджейской музыкой, и он прошел обучение на диджейство, творчество музыкальное било, и он начал свои треки писать. Пятница вечер, это 12 числа. Они были в клубе Sky. Они ночевали здесь вдвоем в пустой квартире. Была смс-ка в час ночи, час чем-то. Я у Богдана. Такое осеннее дождливое утро было. Не хотелось вылезать из постели. Тихое субботнее утро. Ни людей, ничего. Так как дождь шел, мы с женой решили дочку отвести к репетитору. Заодно немножко пополнить запасы продуктов в доме. Сели в машину, заехали на нашу улицу, подъехали к дому и тут вышли. И я уже увидел, что какие-то у нас непонятные движения с утра в подъезде. Сколько Аньки было? Год и шесть. Год и семь. Вот в момент трагедии. Аня настолько не хотела меня пускать на работу. супутний субботний день. Вообще она как бы плакала всегда, когда я уходила на работу, но это не настолько. А здесь она просто так рыдала. И она должна была с Дашенька остаться. Она легла на спину. Лежит так, я на нее смотрю. Но опять отгоняю эту мысль, вот как, как это, если ребенка потерять можно. Вот вот. Ну ты ко мне в мысль была. Я поцеловала в мозг. И опять думаю, да это страхи ну, такие материнские у всех матерей, такое бывает. Мама. Вот как в последний раз как будто бы. Думаю, наверное, так всегда надо детей любить, чтобы как в последний раз. это был первый звонок от Юры, он сказал, у вас что-то в доме случилось, люди выходят на улицу. Юра там товарищ, который жил в частном доме напротив нашего дома, услышал хлопок. Заглянул в подъезд, там уже шипел этот газ, он мне сказал, я тебе сейчас лестницу принесу, у меня до твоего балкона достанет. Звонки первые начались около 10 утра на Горгаз о том, что пахнет газом. В принципе, минут 40 было, и очень многие люди спаслись, потому что их кто-то там или соседи вытолкали. где-то за полчаса, наверное, до, до взрыва, я так потом предполагаю. Даша мне позвонила и говорит, мам, у нас, говорит, нет газа, а мы на, на газу как грели воду. А Анечка, говорит, покакал, ей нужно Мама. подмыть. Я ну, говорю, возьми, газ, говорит, перекрой. "И говорю, согрей, подмываешь. Ну, я, видимо, в этот момент, когда она ее раздела, вот все и произошло. вот только я с Юрием переговорил насчет лестницы, и просто меня что-то вытолкнуло. Я же ему предупредил, говорю, вдыхай, побольше воздуха и побежали. И то, что машина могла моя мешать, там, если приедет служба газовая или еще что-то. Еще мужчины подбежали, тоже сказали, убираем машину, только не заводи.